Перед вами сверлильный станок позапрошлого века. Это 1880-е годы. Надо было одной рукой крутить, второй рукой осуществлять подачу шпинделя. То есть надо работать именно двумя руками. Двумя руками. Двумя руками. Ну, кстати, нужна еще третья рука для того, чтобы держать, собственно, заготовку, в которой вы сверлите отверстие. Но это уже другая история.